Всем привет! Вы на канале Дело мастера боится. Сегодня я расскажу о том, как сделать шашлык по-быстрому. На дворе 1 мая, все празднуют, гуляют, а мы, как назло, забыли замариновать шашлыки. А здесь срочно гости звонят, давайте приезжайте в гости, поэтому будем брать с собой шашлыки по-быстрому. Время ограничено, у нас осталось всего 1,5 часа до начала праздника, торжества. 1 мая, день трудящихся, поэтому будем трудиться. Для того, чтобы сделать шашлык по-быстрому, нам необходимо мясо, которое мы купили заранее, не должно быть мороженым. Желательно брать, конечно, ошеек, но у нас большого выбора нет, поэтому взяли лопатку, какая была в магазине. Другого мяса не было, все разобрали. Нам понадобится 4 луковицы, мясо здесь 1,5 килограмма, 4 луковицы, понадобится уксус, обычный, 9%, который продается в каждом магазине. Понадобится ведерко. У нас включена пластмассовая, из пищевой пластмассы. Тарелочка подходящего диаметра, чтобы она свободно входила в эту ведерочку. Острый нож, который является главной вещью при приготовлении шашлыка. И приправы для мяса. Можно брать для шашлыка в зависимости от того, кому что нравится. Можно обычный черный перец молотый. Тоже будет неплохо. Значит, с чего же начнем? Для начала нам нужен ножик острый, я уже говорил об этом, потому что при резке мяса не должен выдавливаться сок. Поэтому для того, чтобы нож стал острым, берем обычный брус для заточки ножа и легким движением по скользящей кромке проводим заточку ножа. Я раньше точил на заточном станке, но потом пришел к выводу, что это все плохо, он сильно стачивается и не выгодно. В общем, вот нож у нас уже достиг определенной остроты. Приступим к резке мяса. Мясо необходимо порезать кусочками не очень большими, не очень маленькими. Если мы сделаем маленькими кусочками, мясо будет сухим. Если очень большими, то не успеет он промариноваться, и в дальнейшем внутри может остаться кровь, которая потом неприятна во время еды. Мясо нужно резать поперек волокон. В нашем случае здесь, конечно, немножечко есть жил, но в принципе наш шашлык это все дело перетерпит. Режем сначала поперек волокон, заранее определившись, какой у нас будет размер кусочка мяса. И затем вдоль волокон уже окончательно нарезаем кусочки мяса. Кусочки должны иметь продолговатую форму. И затем при насаживании на шампур мы по длине вдоль волокон наживляем наш кусок мяса на шампур. Размеры должны быть более-менее одинаковые. Это делается для того, чтобы мясо равномерно все прожарилось во всем объеме, который мы хотим провести. Вот видно волокна, они расположены по этой полосе. Теперь мы их режем вдоль волокон. Резка мяса в этом направлении нам позволит сохранить мясной сок. И видите, как хорошо лежит этот ножик. Это очень хорошо, поэтому он не давит. То же самое правило применяется для резки и чистки рыбы. Очень многие тупым ножом чистят и режут рыбу. Рыба теряет свою сочность. И в дальнейшем не такая вкусная, как порезанная острым ножом. Поэтому от остроты ножа зависит качество шашлыка, жареного, мяса, рыбы и прочих продуктов, которые животного происхождения. Куски можно резать, конечно, и побольше. В армянской, грузинской кухне кусок там примерно такого размера. Но так как у нас много гостей и мало времени, нам необходимо, чтобы оно побыстрее промариновалось. Куски должны быть немножечко поменьше.
так как нам все время ограничено. И это очень для нас, конечно, плохо. Ну, посмотрим, что получится. Жир и жилы я не удаляю, так как у нас шашлык будет мариноваться. И все крупное, кусочки у нас будут мягкими, так как их разъест уксус. Здесь еще у нас кусочек мяса есть. Также нарезаем кусками средней величины. Долговатой формы. Примерно в таком ракурсе. Все, мясо слаживаем в наше пластиковое ведерко. Тара должна быть обязательно из нержавеющего и не окисляющегося материала. Это может быть нержавеющая посуда, эмалированная, но ни в коем случае не оцинкованная, не алюминиевая и не покрытая краской или другими материалами тара металлическая, потому что уксус и соль, которые будут присутствовать в шашлыке, в маринаде, вызовут коррозию и окисление посуды. А это, в свою очередь, вредно для здоровья. Окислы являются канцерогенами и отравляющими веществами, которые очень вредны для организма. Режем поперек волокон и наживлять на шампур будем вдоль волокон. Можно применять, у нас здесь свинина, для шашлыка любое мясо, кто какое любит. Желательно, чтобы не старое было, потому как в этом случае оно быстрее промаринуется, не будет жесткое. Все, мясо порезано, мы сложили его, как положено, в тару. Теперь необходимо порезать лук. Лук режем кольцами, толщиной примерно около 5-7 миллиметров. Лук нам нужен в качестве ароматизатора натурального, который забьет вкус мяса и даст дополнительную пикантность. Затем эти кольца мы разделяем на небольшие секции, и в дальнейшем при жарке будем лук одевать кольцами. Можно на две части разделить, можно вообще не разделять, на любителя. Некоторые лук этот выбрасывают, так как не любят жареный лук, потому что он может немножечко пригорать на костре, если жар очень сильный. В общем, на любителя. Можно резать, можно не резать. Теперь, после того, как мы порезали лук, необходимо приготовить маринад. Для этого берется мерная емкость. В нашем случае это мерный стаканчик массой 500 мг. Для такого количества мяса, 1,5 килограмма, нам понадобится около 200 грамм уксуса и 200 грамм обычной воды. 1 к 1 разбавляем. Вот 200 грамм уксуса. И берем обычную воду из-под крана. Можно использовать очищенную. То
тоже сугубо индивидуально. Вот общее суммарное количество приготовленного маринада составляет 400 грамм. Теперь необходимо залить мясо приготовленным маринадом, чтобы оно покрыло все наше мясо. Теперь маринадом залито, необходимо посолить шашлык. Для такого количества шашлыка необходимо около 2 столовых ложек соли. Но я на глаз замеряю, так как уже опыт есть опыт. Берем специи для мяса и также засыпаем шашлык. Можно использовать обычный черный перец, как я говорил раньше. Можно использовать специи всевозможные. Тоже это сугубо индивидуально. На такое количество шашлыка необходимо около 40 граммов специй. Как раз коробочка, где 40 граммов есть. Чем больше специй, тем шашлык будет более ароматным. И впитавшись в мясо, даст неповторимый вкус. Все, теперь все это мы хорошо перемешиваем. У нас немножко емкость, конечно, маловато, нужно было больше брать какую-то тару. Ну, пока больше у нас под рукой нет. Вот, хорошо перемешиваем, чтобы соль растворилась в маринаде. После того, как все перемешали, берется обычная тарелочка меньшего диаметра и помещается сверху ведерко. После того, как мы это дело сделали, берется обычная банка литровая, наполняется водой. До краю. И ставится сверху. Вот. Наш шашлык готов для маринования. Теперь необходимо подождать около 1,5-2 часа, пока оно промаринуется. И после этого необходимо его пожарить, как уже кому нравится. Я использую для жарки шампура, обычно еще советского образца. Можно использовать решетку для мангала, тоже дает неплохие результаты. Шашлык получится сочным и вкусным. Вот так вот можно приготовить по-быстренькому шашлык, если вы куда-то опаздываете и вас ждут гости. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите свои комментарии. Всем пока!